ファンの皆さん Здесь каждый уникален по-своему. Осенью открылась младшая группа. Мы называем театр не Девосад, а Девосадик. У нас Юлечка Менте, она у нас колясочница и Юрочка. Они познакомились в принципе в Девосаде и вот поженились. И так вот получилось, что у них теперь девочки вот два с половиной года. И у нас актриса занимается теперь уже, как можно сказать, режиссерской работой. Она уже ставит постановки с маленькими детьми. Они настолько стремятся, они живут этим театром. Учат, например, роль буквально уже к первому, первой, второй репетиции уже весь текст был выучен. здесь у меня две роли, можно сказать, Салохи и одной из бабулек, которые ругаются насчет того, что повесился в или утонул и так далее. Я горжусь этим театром. Ура! Приходите к нам в театр! Mano,